Экономическая амнистия для Кыргызстана не впервой. Подобное проводилось и ранее сроком от полугода и выше. Разница этой инициативы в том, что она вводится впервые на такой короткий срок – 30 дней. По мнению экспертов, важно не то, чтобы коррупционеры один раз заплатили. Главное, что в итоге все начнут работать по белым схемам. Да, государство создало условия, все условия создало для бизнеса, для чиновников, с тем, чтобы они работали законно и выплачивали те необходимые суммы, которые предусмотрены законодательством. А если эти люди начинают воровать, то рано или поздно им же придется ответить за свои деяния. Да? Принимаются законы и так далее. Вот. И в этой связи надо отметить, что расплата, она же будет тяжелее. Когда амнистия объявлена, они возвращают только те суммы, по которым и так они должны были заплатить государство. В случае наступления уголовной ответственности они вернут эти суммы, заплатят штрафы, ну и еще лишатся имущества, ну, по конфискации, да, и, собственно, лишатся свободы от 3 до 11 лет. Цели экономической амнистии, объявленной Садыром Джапаровым, обозначено несколько. Одной из главных является возвращение капиталов, незаконно вывезенных за пределы нашего государства. По мнению доктора юридических наук Кайрата Усманалиева, в нынешней ситуации в стране это своевременное решение. Он дает гарантии того, что если, значит, добросовестно все там чиновники или там просто бизнесмены, которые укрывают свои доходы, не платят налогов, чтобы они вышли из тени и, соответственно, значит, внесли свой вклад этим самым в развитие экономики. Впервые такие экономические меры были реализованы в Швейцарии, когда были амнистированы банковские депозиты и капиталы Третьего Рейха. Другая успешная экономическая амнистия была проведена в Италии уже в начале 2000-х, где удалось выявить и устранить причины, которые приводили к оттоку капиталов и уклонению от уплаты налогов. Эксперты приводят в пример аналогичные инициативы и в постсоветских государствах. Была опробована, как я помню, в Казахстане, и там были очень большие миллиардные суммы. Я думаю, если даже в результате, вот скажем, экономической амнистии хотя бы треть нашего долга только перед Китаем мы смогли бы закрыть, это было бы очень хорошо, потому что таким образом сразу бы облегчилось бы бремя. Я думаю, это очень хороший шаг, и многие хотят вернуть свое имя, нормально, спокойно жить, и я думаю, что это даст эффект. Это не популистское решение. Эксперты едины в одном. Вопрос не в размере возвращенной суммы. Важно то, что будет работать принцип справедливости. Те, кто незаконно обогатился, должны вернуть средства. Миллион или миллиард. Главное, что эти деньги попадут в бюджет и пойдут на благое дело – развитие государства. Улан Касенов, Азамат Кадыр Токтоев, Ала-То 24.